А вот вам солнечная Испания. Ливень пустился со стороны Аликанте, тучи пришли. И вот такой вот дождик. Тепленький, хороший. Ветра нет, спокойная погода. Дождик тоже очень нужен. Я люблю и дождь, и солнце. Вот, тем более, что здесь на Коста-Бланке, вот в Торревьехе, дожди особо не замечаются. То есть они бывают, особенно этой весной. Но очень быстрый, прошелся, намочил все, смыл все с улиц. И опять хорошо, светло, тепло, солнце. Вот, поэтому дождик тоже хорошо. 2 дня дождей, я думаю, этому региону не помешают. Как раз все зазеленело, все цветет, весна полным ходом. Приезжайте в Торревьеху. Недвижимость под инвестиции, флиппинг и ремонт любой сложности. Обращайтесь, пишите.